А? Блять, нахуй. Парень обосрали. Всем привет! Все, загнал я прицеп на реставрацию. Вот такой большой прицеп. Будем его разбирать, борта снимать и шкурить, и грунтовать, красить. Вот такое его у нас состояние. Давайте я вам покажу. Краска вот прям слоями отпадывает. Задняя вот часть вот эта дугой вот так идет. Ее надо будет тоже поправить. Фанера вот эта влагостойкая, она как бы более-менее целая, все. Тут пластину поломала. Ну, они ее тут сваркой заварили. Тут пластина стройки 3 миллиметра. Будем ее убирать и 4 миллиметра вставлять. И по колесам вот как стоит, как на Татре, или на Татре наоборот в эту сторону. Тоже надо смотреть, что-то с ними неладное. Вот вчера залил ВДшкой все болтики. Ну, какие не будут откручиваться, будем вон болгаркой срезать и все. Париться мы не будем. Хозяин пусть покупает новые болтики и ставить будем. Ну, давайте начнем разбирать. Вот как быстро они откручиваются. Обломился.
Вот такие болты там стоят. О. Все сгнило. То же самое.
Так, ну что, вот эту пластину мы открутили. Сейчас будем пол снимать. Открутили так быстро болгаркой. Сейчас вот эту надо также снять. И пол снимется, вот эта первая часть, передняя. И вот здесь тоже надо будет также болгаркой открутить. Потому что здесь под крестовую отвертку они заржавели и не удержать крестовой отверткой. Будем откручивать болгаркой, в общем. Сейчас все убираем с площадки и зацепляем кромбалкой за это место и переворачиваем. Ну, думаю, что получится так у меня, чтобы с ямы мне не пилить. С ямы как бы и неудобно. Ну что, начинаем пробовать, поднимать. Не знаю, что с этого получится вообще нет. Так-то держится. Ну что-то очково. Маленько подстрахуем. Так, там крутится. О! Сюда, наверное. О. Так, 4 болта я отпилил, пластину эту. А вот крайние тут не подлезть. Будем с той стороны высверливать тогда.
Вот она пластина. Будем высверливать вот это место, ну, болт. Задние фонари, болты все прокручиваются. Будем разбирать, смотреть там. И эту тоже прокручивается. Будем разбирать и смотреть, как там, что там. Проводку сейчас отцепим. Проводульки. Можно было и не переворачивать. Нормально так бы сверлилось. Ну кто знал, что так будет сверлиться хорошо.
Вот так, фанеру сняли. Ну, пол сняли. Вот эти задние габариты прокручиваются внутри, получается. Сейчас мы вскроем крышки и посмотрим, где там что прокручивается. Вообще под замену будут, если что не получится. Этот отпилим, а вот этот не отпилить, вот этот не отпилить. Ну и тут такая же песня. Вот этот я отпилил, он прокручиваться начал здесь вот внутри, а этот выбивал туда. Просто тут, когда устанавливать буду, уже шайбу поставлю побольше и поставлю, и все, и будет нормально, как бы. Ну или вообще новую тогда покупать. Вот так получилось. Вот небольшая дырочка, отверстие. Просто шайбу поставить и все, она прижмется и ничего не будет, влага даже попадать. Ну, на крайняк можно и этот герметиком мазануть. Вот все полностью у меня он разобранный прицеп. Вот смотрите, колеса как стоят. И второе также. Надо смотреть, что с колесами, что там загнуло или что. И это все, шкурить его полностью. На болгарку одевать щетку и вперед. Вот было бы, конечно, пескоструй, то вообще красота была бы. На улицу выгнал, отпесочил бы и класс был бы. Но нету. Будем, значит, на болгарку щетку одевать и вперед.
Ну все, этот ролик будем заканчивать. В следующем ролике будем снимать балку, амортизаторы, рессоры откручивать. Потом вот эту пластину заменим. Помощнее поставим. Ну, с двух сторон ее другую поставим. С четверки или с пятерки. Пятерка у меня железо есть. Поставим. Ну и шкурим. Ну и грунтуем и красим. Все, спасибо всем за просмотр. Все, всем пока.